Хочете іспортити собі психіку? вам сюди? Мам, а почему ми тут стоїм? Сейчас побачиш. зовсім нічого дивного. Кого чекаєте, клоуна? Привіт. А я не помилялась. Привіт. ми вас так довго чекали. Какая у тебя уже взрослая доченька? Как тебя зовут? Егор, 16 лет. Меня зовут Лиза. Какая ты милашка. Да блядь. Я приехал с сыном, может он тебе даже понравится. Я не удивлюсь, если вы не хотите его звезды. Привет, Егорка, какой ты уже большой вы тут пообщайтесь, а мы пойдем. Надеюсь, апед это нахуй. Меня Лиза зовут. Я Егора, теперь отстанет от меня. Почему-то грубо. Я гей. меня интересуют мальчики, а не девочки. Попчику. Пительки, шесть. Ты мне не... я убиваю. Звучка просто идеальна. Ой, бля. Егор и Лиза много времени проводили вместе. Лизе очень нравился Егор. И в один день... Егор. Что ты хочешь от меня? Ты мне нравишься. А, бля. Боже, задолбала. Я же говорил, что я по мальчикам. После этого он начал сильно издеваться надо мной, но так, чтобы у меня не было ни одного шрама или травмы. Потом он перестал появляться в школе. Я рос... Девченко, ты маешь ему радоваться. Ура, тебе стало на него, него посор В этом классе, и я давно забыла Егора. И, ну, мамочка, я окуляри, это тебе могу купить окуляры, если ты слепа. мне это. Мама, мне 17 лет. в уже после 18 дозволяется, но ну, соби принимать свои решения. Ну, добре. А сейчас ты выглядишь просто ужасно. Ну, ты же девочка, бе-бе-бе. Блин, реально, это бесит. Выглядишь когда? да. А прихочешь раз пикать не надо. Смейте, смейте. Ох, Болит. мам, знала бы ты, как они выглядят. Посмотрела бы ты на себя в зеркало да, и сказала она бы, что, что ты выглядишь як... как настоящая шл... Как ты с матерью разговариваешь? Не, не но относится она но... до тебя так, как ты до нее относишься. Ой. Ну вот, уже лучше. Посмотри, а, как же бесят эти платья. Скоро приедут мой друг Леша с Егором. Не, а ну, ты? ну давайте они не приедут что через два роки, а хай не вертаются, пожалуйста. Делам. Тебе это не важно знать. Ты вообще не интересуешься мне, не им дочери. Меня это бесит. Я очень скучала. Не, ну я там за хлебом пару я раз пішов, ну и что? Егор, заходи. Малолетка. Здравствуйте. Привет, Егор. Какой ты красавец. Я бы так не сказала. Уже иду, мам. Молодец. Моя школа. Выглядишь очень красиво. А я не Мога? понял, ты Спасибо. же по мальчикам. Ой -ой, Идите в комнату, иди в комнату, не мешайте нам. А ты красотка. Заткнись, урод. Моя хорошая, я с тобой О, все. Ох, видно, что моя будущая жена так со мной обращается. Кильце О, у да нее Ой, ты ж мой бут. А, ты такая милая, когда злишься. А ты очень милый, когда улыбаешься. Ты самая, я бы сказала про буфе. А Ой. Что ты можешь быть доброй. Ага, вот только я редко кому говорю что-то милое и делаю кому-либо комплименты. Оу, получается, я счастливчик. Мила. Слушай, прости за то, что недолюбливал тебя в детстве. Шамай разумеется, что ты ей подобайся. У меня нет. Так что прощаю. Мир. Мир. Ведь ты бы матюками и пив, матюка, мы ты. Ладно. О, привет, гей, а маль... Давайте я вам все розкажу. Вона обзивала його гімік, обзиває він її, потім він каже, такі, я ну, дівчик, не обіжай, поважаєм. Потім там якийсь ебіт непонятний, має бути мило, але мені вообще не мило. Вона питає, чи це твій хлопець, а вона відповідає ні, але хлопець такий, ну блин, я приймєш, джентльмен, мені потрібно якось до неї підкатувати. І цілує її в щоку. Вона смущається, звісно, живі цього, і каже їй дурак. Щось він вже задумав зараз. Потім до неї дзвонить її подруга і каже давай погуляємо, чи ти того. вона питає, чи вони будуть одні. Але там буде ігор. Так. Вона каже, ну можна він не... ну, ми одні будемо. Вона така, ні. І вона пішла. Вони там зустрілися, він її обняв, все діло. Він їм купив морозиво і сказав, що для себе не хватило. Вона така, блін, ну я ж героїні, мені треба поділитися і поділилася з ним. Молодець. До них почали підкатувати лева, я біч, їй, звісно, це не сподобалося, але потім якийсь флешбек робиться. Угу. Смешно. О, Лис, твой муж пришел. Ты тупа, кельтяны малю. Кто? Ты, ты кто? А бок, а бок в пальто. Только не говори, что там Егор. Я для тебя шутка якась. Слушай, Лис, прости за тот случай, я не специально. Да ладно тебе, я уже забыла. Пару дней прошло, алло. Да конечно, конечно, сама, сама думает об этом целыми днями, что ты врешь? Я знаю, прочитала. Манги там было. Не зажай внимание, я просто музыку слухаю на заднем плане. я то сейчас сын волосу, блин, за А. Ой, фиолетового волос. Доброе утро. Лиза, давай отойдем. За гаражи. Слышь, ты, блин, я тебе сейчас на куски ты порежу. Статі так, ти ж по цим. ну, да. да. Я тобі це говорила, но ніколи не доказував. Я люблю тебе. Ой, спецефекти, ой-ой-ой, авторські права. У мене хватить такої наркоти. Можливо, ще якось таке випускати буду, але я робила, блін, це два години. Ну ладно, добре буває.